то, что мне очень, как бы, всегда я люблю. Потом, там, в подобном проекте я не был, я был ну, то есть, на тренинге, на курсах, э, ну, немножко другого плана было. Тем не менее, мне всегда вот, нравится получать здесь информацию. И здесь я получил даже больше, чем рассчитывал. Я по, пришел сюда просто получить информацию. Здесь я уже получил матрошку информацию, новые знакомства, как бы, и новые идеи для себя, вот, в частности, и бизнеса, в частности, идей, и маркетинговых, и рекламных идей, то есть что я могу и такие вещи придумать другим людям, то есть при желании и как-то им помогать вот практически э, из всей нашей группы, кого не возьми, я могу как бы э, по идее сделать не тоже своего клиента в каком-то роде, то есть там, сайт, логотип там, еще какие-то идеи, какие-то э, другие предложения я могу для них тоже сделать. И поэтому мне, конечно же, превысили все мои ожидания. Вот именно этот тренинг превысил все мои ожидания. Может, твои клиенты. Да, да, мы, наверное, мы, мы можем по тренингам выйти. И партнерами. Их как бы без вариантов мне очень все понравилось и атмосфера, и люди. Но я как бы не жалею, что их потратят ни секундочки времени вообще никаких сожалений, только наоборот, чтобы такие тренинги еще больше были. Это очень полезно, мне кажется. Плюс я вижу, что очень много уже людей сбились в команды, а командная работа это намного проще. И мне кажется, что вот несколько, даже я видел уже серьезных таких проектов, которые люди уже хотят воплотить, и некоторые из них реально, это реально классно. То, что люди к этому пришли всего лишь за два дня, и за два дня уже практически готовые проекты у некоторых людей есть которым мы всего лишь толчок небольшой лушин небольшая там финансовая помощь и они уже все то есть готовые бизнесмены это классно и таких проектов надо проводить можно больше но это как бы моя идея